Он с одной стороны был, дребезжал, сейчас теперь с другой там. Болт один прогревает. Вот дребезжит. Попробую включить. Вот это место со временем либо прогнивает, либо когда снег его забивает, вот он долбит после этого. Вот, там на двух болтах держится. Так что если у вас звук появился такой дребезжащий, противный, и вы этот глушитель оттягиваете, и у вас он пропадает, то смотрите в первую очередь вот этот. Если получится накрутить гайку, либо рядом сверлите отверстие и делаете новый болтик, вставляете с новыми шайбочками, все как надо.